Рассказывают, что один мужчина подпрыгивал на своей кровати и имел несчастье получить по голове от потолочного вентилятора, расположенного над ним. Действительно ли потолочный вентилятор так ужасен? Чтобы выяснить, может ли домашний потолочный вентилятор отрезать голову, Лили и ее коллега спустились вниз в хозяйственный магазин. Они купили потолочный вентилятор промышленного класса, потому что он не только мощный, но и цельнометаллические лопасти вентилятора настолько острые, что он, скорее всего, отрежет человеку голову. Но поскольку настоящий человек не мог провести эксперимент, Джерри пришлось принести свежий свиной позвоночник, чтобы сделать манекен, и привязать с обеих сторон латексные шланги с искусственной кровью, чтобы имитировать эффект перерезания сонной артерии и создания брызг крови. Далее они смазывают форму для манекена, вставляют туда свиной позвоночник и фальшивый череп, а затем приклеивают на клей-заменитель ткани, так что манекен-двойник из плоти и крови готов. А в лаборатории манекен поднимут вверх из-под лопастей вентилятора, чтобы посмотреть, какие повреждения нанесет манекену потолочный вентилятор. Первым был проведен тест